Так, и э, из 18 осталось, <соценно> осталось, но ну, берем 9, 9 осталось, 9, ах, как интересно, значит, 8 ушло. <соценно> Теперь ваша очередь. Маленькая, да? 25, да дети в 14 уже знают, как есть эклеры. Э, в школе все эклерят по полной программе. Итак, э, стоп, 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 не смеемся. Максимально, давай, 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 не стесняйся, давай, ну давай, стоп, стоп. Так не надо есть, надкуси, потом назад все вернешь, как в реальной жизни. Вот так, да? Ну и осталось... Что ж это не так. Осталось э, 0. Ну ладно, согласен. На э, тоже осталось у нас 8,5 где-то сантиметров. На 8,5 вы его надкусили. Э, я сегодня надкушу на 8,5. А, 25. А, да, в 30 буду на все 14, конечно. Стесняться. мы сами висим, а, персонал ничего не расскажет, мы с ними договор подписали о неразглашении того, что происходит. Только инстаграм, хэштег, возьми мою вещь, oh, о боже, возьми мою вещь, возьми ее. Стоп, стоп, итак, глубоко, да, Ваши аплодисменты, итак, я считаю, стоп, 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 стоп. Семь с половиной водка, потому что мы меряем не только эклеры этой линейкой. Осталось семь и пять. Неплохо. Мы исходим из того, что остается. Ваш эклер, я уверен, сейчас после стоячих пиков должен быть Что ж так с вами Так, и осталось. Слушайте, ну давайте будьте серьезными женщинами довольно. А, я считаю, они поток полициметровые. Осталось 10. Ну как-то так очень скромненько, очень скромненько. На самом деле я ищу. Мне кажется, вы тут уже придумали план. Я знаю, что я сразу вспоминаю вот это. Ладно, все. Поехали, эклер. Ваши аплодисменты! Вы поломали всю эту морфологию, как физиологию эклеровую. И на самом деле, давайте честно, да он стоял, потому что грустнее. Пять с половиной. Подождите, это значит 13, 12 с половиной сантиметров было с вами. Это что? Ага, ага, что? Я просто так сказал. всего 12 с половиной, да? А, берите. У вас теперь задача, чтобы было меньше, чем 5,5. Фух. Итак. конечно только что круто вообще я не могу а, по с этой линейкой мне просто не хватает эмоций О. А, 6 но на самом деле очень близко 6 сантиметров осталось фух 6 ваших лет ваш выход надо чтобы было 4 Стихаря его куда только в рот итак поломала, да, просто. Ой-ой-ой, десять. Фу. Смотрите, для того, чтобы выиграть и забрать с собой очень крутую, крутую грамоту и стать вообще the best of the best. У вас осталось двое, да? У нас? Два. А тру. О, сейчас супер баттл. Надо, чтобы было меньше, чем 5,5 сантиметров. Осталось чтобы осталось меньше, чем пять половин. Так, начнем с вас. Вы готовы? Ух, так стеснялись при БДСМ. Давайте сейчас. Тут стеснений нету вообще никаких нифига. Никаких стеснений. Просто едим и Клер. Я не смотрю. Итак, поехали. Ваш и вот такая. Молодец. А, вы еще будете? Вот здесь бывает там частями, знаете. Ну, я скажу так, на взгляд осталось 13, ладно. А потом придет домой и скажет, знаете что, да ну вон нахер это дело, сладкое. Сладко". Она уже, да, уже подошла, сказала, удалила уже друзей, все нормально. Сейчас все, все, все добавимся с фотографиями. А, итак, девушки, кто из вас стартанет? Фу, я же начинаю нервничать. Итак, можно сказать, среди вас э, решается, будет ли чемпион вот за этим столом или нет. 5,5 сантиметров пока лучший результат. Не думайте о том, кто как смотрит. Все равно не смотрит, а да, как круто, молодец. Они просто это говорят на самом деле. Ой, ой, я стесняюсь. Поэтому вперед. Начинаем с вас, да? Ваш первый выход. Итак, девочки, супер батл. Давайте! Ой, Подумайте технику, разработайте, как вы его будете поглощать. И Sandeclang> ваш выход. Я не смотрел. Еще, еще, ну еще! Что ж вы так пригубили? На самом деле, ну я там вижу тоже, на сантиметров 12-13 тоже осталось. Явно не 5,5. Смотри! Сейчас или ты, или весь мир. Или тебя. Или тебя. В данной... да. На самом деле в данной ситуации или ты, или тебя. Потому что э, это реально вполне. Главное не думать и не стесняться, а просто максимально. Хоп, все. И ушел. Готово? Поддержим ладошками. Надо, чтобы было. Да! Еще. Так, да, я замерю его. Что это такое? Вроде бы крема много. Смотри, все руки, все хорошо, курочка, Как должно быть? Капает. Капает, отлично. Значит, все получили то, что надо. И так, на самом деле, я считал по откусанному, честно. Поэтому вот здесь вот у нас... Ах, как тяжело померить. Пять. Пять. Честно, ты просто в данный момент сделала все для этого. И э, подарок под ваши аплодисменты. Это, конечно же, самая серьезная такая грамота. Называется. Она просто за самую глубокую водку. Ваши аплодисменты!